Итак, всем здравствуйте. Давно не виделись. Кто не узнал, будем знакомиться заново. Меня зовут Лоскутов Олег. Я врач, ортопед, травматолог, доктор наук. Это значит, что я занимаюсь еще наукой. То есть я анализирую то, что я делаю и пишу всякие научные работы, статьи и так далее, и тому подобное. И еще я преподаю как профессор некоторых высших учебных вузах. Ну и работаю там э, проректором по клинической части и по внедрениям, по всяким там инновациям, развитию и тому подобное. Почему? Потому что у меня такой Дум, который... Дум. уже Суржик наш. Э, у меня такой Ум, который все время что-то ищет, пытается что-то найти и пытается как-то по-другому, более проще и понятнее помочь людям. Зачем это вступление? Это знакомство, тема у нас сегодня, какой средний возраст в 2024-2025 годах для пациентов с эндопротезированием. Почему он изменился, как он изменился и что на это повлияло. Сейчас мы это все спокойненько обсудим в течение нескольких минуток буквально. Изначально средний возраст пациента для эндопротезирования составляет где-то от 65 лет и больше. Но это так называемая статистическая оценка. По нашим статистическим наблюдениям, то есть через те тысячи людей, которые проходят через клинику, и мы оцениваем их по диагнозам, то есть диагноз артроз первой, второй или третьей стадии или степени, кто как называется, согласно разным квалификациям, то уже мы подразделяем этих людей под группы. Артроз первой степени на сегодняшний день, то есть это легкое стирание хряща, периодические боли в коленном суставе, но уже запущенный процесс. Что означает запущенный? Не в плане того, что он уже в последней стадии, а в плане того, что он уже запустился. То есть процесс стирания хряща запускается, и его можно только останавливать, но, в принципе, на сегодняшний момент уже появились и методики, которые позволяют его и лечить. Но это отдельное видео, надо про это записать, как-нибудь сделаем. Это отдельно для вас. Что касается стадии лечения артроза. Предположим, что первая стадия может быть, вернее, у молодого человека, у подростка и у людей до 25-30 лет. Вот настолько помолодше артроз, он стал моложе. Почему? Потому что очень много физической нагрузки в детстве, несоизмеримое количество кружков, отсутствие натурального питания. Нет, не существует в магазинах, вы должны прекрасно понимать, продуктов без ГМО. То есть они существуют, но абсолютно по другим ценам и в других... В магазинах и этим надо правилам пищевого поведения конкретно заниматься потому что мы знаем что мы едим, тем мы и являемся это раз это э, наше тело оно стирается уже начинает стираться к 20 годам, к 25 годам компенсаторные наши функции иссякают полностью и после 25 мы в принципе начинаем стареть уже. То есть до 35 мы набираем какую-то форму, 28-35 лет период, а дальше мы начинаем стареть и переходим во вторую стадию артроза. Ну, это мои наблюдения, по факту, я думаю, так и есть, ну, судя по наблюдениям наших китайских коллег по статьям, то артроз примерно где-то так и проявляется. 35-45 лет – это вторая стадия артроза большинство людей. То есть это все еще активные люди, все еще даже иногда не занимаются спортом. Может быть, не так активно, не так часто, но тем не менее это достаточно активные в повседневном житии люди. И они просто хотят полившить себе якость життя. И в данном случае, если нет травмы, мениска, повреждения хряща, либо других вещей, которые сопровождают развитие дальнейшего артроза. Артроскопию делать не надо, можно вести препараты на основе там, стволовых клеток. Вот. Гиалуроновая кислота как бы, больше в первой стадии, в первой-второй работает, во второй стадии она уже слабо эффективна или даже малоэффективна. Вот, то тут включаются уже стволовые клетки. Но об этом мы запишем отдельное видео. Ну а третья стадия – это люди возрастом, скажем так, 45+, плюс и до, соответственно, индивидуального старения. Это те люди, которым уже необходимо делать операцию, то есть менять сустав на искусственный, либо делать операции, которые еще могут продлить жизнь сустава. Но все равно рано, рано или поздно вы придете к замене вашего сустава. Поэтому в первой стадии можно сделать так, чтобы не произошла вторая стадия. Во второй стадии можно сделать так, чтобы не произошла третья стадия уже. Поэтому вам надо выбрать, скажем так, врача, выбрать клинику, определиться, какая у вас все-таки стадия, чтобы вам поставили не гипотезу, не заключение МРТ или рентгена, конкретно диагноз. И согласно этой стадии лечиться. Лечение должно быть сразу же эффективным. Буквально с первых двух посещений врача у вас должна боль уйти там на 30-50%. На Если этого не происходит, просто меняем врача, как и перчатки. Поэтому всем удачи, всем выздоровления. Ну и всем хорошего настроения в наше нелегкое время на самом деле. Поэтому всем витания и слава Украине!